Природа, дачный мой поселок, весна зеленая стоит, еще не скоро потемнеет, но так заметно вечереет, вода в реке огнем блестит, ведь солнце красное садится, горит лучами горизонт, и ярко в окнах отразится пылающий большой желток, безоблачное небо голубое, ничто не нарушает тишину, и появилось чувство столь родное, что значит находиться тут. И вот уже темнеет, видишь звезды, замену солнцу сделала луна, прохладный ветерок щекочет ноздри, так хочется остаться до утра. А небо уже черное, и видно все прекрасно, все спутники, созвездия, Млечный Путь, и в небо впилась я глазами страстно, как будто ночь уже мне больше не вернуть. Стояла долго, вспоминала, какое детство я здесь провела, внимания на ночи я не обращала, сейчас я только и живу от ночи до утра.